фестиваль из Украины в Украину. Зустречайте на этой сцене Смолова галерея! Привет, Бахмут! А что, я вас не слышу? Тут спорный у нас вопрос возник. Все-таки Бахмут или Бахмут? Бахмут! Бахмут, да? Давайте так, кто за Бахмут, давайте сделать... Бахмут! А, ой, я слышу, да. В общем, мы приехали вас сегодня поразвлекать. Мы очень рады сегодня перед вами выступать, потому что мы сегодня у вас впервые. Вот, так что поддержите нас своими на ладошками! Yeah! Да. Это Вы смотрели «Звездные войны» 7? Yeah! Нет. А на самом деле я знаю одну страшную тайну. Я знаю, о чем будет одна из следующих частей. Не а, надо! Она начнется чем-то приблизительно... И да, я обломаю вам кайф. Она начнется приблизительно такими словами. Однажды в далекой-далекой галактике маленькому слонеху откусили хобот. Жалобные писки раздались вдали. Слоненок плачет, головой озерный долбит, В истерике валяется с пыли. Слоненку сломали жизнь. подошла концу. Маленький слоненок, не печалься на дворе. Двадцать первый век, пластический хирург излечит психолог. Успокоит стресс. Маленький слоненок, не печалься, тебе поможет добрый человек. Будет вместо холода протест. Маленькому слоненку откусили голос. И теперь на холостую жизнь он обречен. Маленькому слоне было очень больно. Повод откусила муха великан. Мне помог противомужечный кавказ. Маленький слоненок, не печалься, На дворе в 21 век. Хиросима, Нагасаки и Чернобыль с нами. Маленький слоненок, не обещайся, тебе поможет смелый человек Справиться с мутантами-врагами. Маленькую слоненку очень было, Но все же он однажды Помнил, эх, не беда. Есть всем лад, E de sei, e malinquinha, criança. E da gente é chora, ta és dva. Eeeh! Malinquinha, Smanhore, malinquinha, que não vale a tua face, terrível. Evolução em favor, radiação не понимает этот глупый человек. Он говорил всю кашу эту он. Oh, yeah! Что заварил всю кашу эту он, только он, да он. Заварил всю кашу он, только не слово.